Дорогие, хочу поделиться с вами одним наблюдением. Работа программиста натолкнула меня на мысль о том, что природа – это интегральный закон, соединяющий все части вместе. Очень напоминает операционную систему. Мы очень преуспели в нашем эгоистическом развитии. Посмотрите, какие дома мы воздвигли. Посмотрите, какие небоскребы мы построили. Чего мы достигли в нашей цивилизации, даже в пустыне мы строили города. Посмотрите, как мы в этом преуспели. Мы строили архитектурные ансамбли для того, чтобы радовать глаз. Более того, для того, чтобы радоваться зрелищем, мы строили Колизей. Но природа, она интегральна, она не позволяет ни одной из ее частей быть управляющей. Лишь только быть в соединении, лишь только быть в общем балансе, в общей гармонии. Все составные части должны быть в общем сбалансированном состоянии. Мы же противоположны этой природе. Мы пришли к тому, что мы совершенно стали противоположны этой интегральности. Круг замкнулся. Используя друг друга эгоистически, мы запускаем в этой операционной системе подсистемы, которые давят на нас и приводят нас в равновесие. Распространение коронавируса в Англии, в Европе, в Южной Америке – это не что иное, как внутренняя подсистема, которая приводит нас к одному общему целому. Пониманию тому, что мы одно составляющее. Эта операционная система под названием Земля действует на нас. И логично предположить, что объединяясь, мы можем повлиять на источник проблем. Более того, мы можем его полностью отменить.